приедешь, это время уже. Одна группа уехала уже какая-то, стояла, думаю, к нам. Да ладно. Там падать недалеко. Можно, но осторожно. Ну, немножечко жиденько. Посмотрите налево, овраг. Посмотрите направо, еще овраг. Сколько воды. Потом мы спустимся опять во враг. И опять поднимем из оврага. Короче, классная дорога. Вай! Как тут глубоко. Красота. Только тут ни дров и ни хрена нет.
все.